Всем-всем здравствуйте, всем здравствуйте. Всем большой приветик от наших спиногрызиков, да? Ой, Милуся, это я детям принесла, не наглей, не наглей, мамашка. Это маленьким чебурашкам. Ой, скажет, какой тут кушать? Мамка пришла, молока принесла. А у мамочки почти нет молочка. Идите кушать, ой, какие пупки смешные. Сейчас мамка вас все съест. Вы посмотрите на них, она не знает, куда от них убежать. Милусь, идем на ручки? На ручки пойдешь? А, скажи, играться, я с вами готова. Вот так вот, веселиться и беситься. На ручки пойдешь? Идем, идем на ручки, все. Все, мамулька, у меня на ручках, вы до меня не дотянетесь. А ей играть охота. Ей охота поиграть с малышами, со своими. Но только не кормить. Говорит, вас уже двуногая мать кормит. Вон вам дала, идите кушать. У вас уже зубки какие хорошие. Вы же все можете, вы же все можете уже сами. Сейчас мама пойдет, у вас все съест. Да, малышня, карандашня. Ай, лишь бы побеситься и повеселиться. Наша мамочка, мамулька, да? Наша красотулька, говорят. Ай, дети. Мать есть мать, да? Че, милыш, ты ко мне опять на ручки просишься? Просится на ручки от них спрятаться. Вот так вот. Давайте кушать, идите. Идите кушать, вон, посмотрите, как ребенок кушает. Вся опять вырвалась. Ать, вот так вот, прям настоящие псы. Кушает, никого не слушает. Рацион у нас разнообразный и готовые корма. И сухой корм Royal Canin Starter для маленьких щеночков, для маленьких спиногрызиков. И курица отварная, желудочки отварные, творожок мы кушаем, да? Никого не слушаем. Ну, эти красотулька. Эти бегают за мамулькой. Ну, ничего, мы потом уйдем. Милуська, скажи, давайте играть. Мы идем, они все съедят. А ти-ти-ти-ти-ти-ти. Где там вкусное молочко, а? Иди кушай, малышок, никого не слушай. А ты сейчас мамочка возьмет и все слопает у вас. Такое тоже может быть. Да, Милуся? Пусть кушает, никого не слушает. Ой, колесики маленькие. Маленькие вы колесики. Да чего вы, миленькие наши детки, а? Ай, и кусики делают. Да, Милуся им помогает покушать. Ай, ты господи. Ну, а мы всем передаем от этой милоты большой привет. Всем хорошего дня и прекрасного настроения.